Желаю вам много впечатлений в этот чудесный день. С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов? Психоанатомический словарь. Изучаем каждую часть тела и ее психические характеристики, чтобы расшифровывать определенную последовательность жестов и их корреляцию. Большие пальцы рук. Воображение и мотивированность. Если я не в состоянии вообразить последствия моего проекта, то как могу быть заинтересован в его реализации? Большой палец левой руки – символическое местонахождение удовольствия и воображаемого. Большой палец правой воплощает желание и мотивацию. Кто бы мог подумать? Получается, чем больше пальцы, тем больше воображения и мотивация? Пока вы делаете свои выводы, поставьте лайк, и вместе с нами вы узнаете значение всех частей тела, которые задействованы в различных жестах. Подпишитесь на канал, чтобы получать новые жесты каждое утро и лучше понимать людей. Завтра расскажу про бороду и что она символизирует. Всех благ, дорогой зритель, обретем суперспособность!